Кашель, першение и диагностика. Эта беседа является продолжением того видео, где я рассказывал о сопливом кашле. В том видео мы определили, что сопли не могут быть причиной кашля, потому что слизь, которая стекает по задней стенке глотки, она сглатывается, и в бронхи эта слизь не попадает. Эта слизь не раздражает стенки глотки, так как в глотке и гортаноглотке нет кашлевых рецепторов, поэтому раздражения могут вызывать явление катарального фарингита, но не являются причиной кашля. А теперь мы поговорим о диагностике кашля. И диагностика, конечно, затрагивает легкие, потому что кашель всегда идет из бронхов. Я опять замечу, что легкие – это единый орган, который состоит из бронхов и легочной альвеолярной ткани. Бронхи – это воздухоносные трубочки, а легочная альвеолярная ткань – это пузырьки, которыми заканчиваются мелкие бронхиолы, где происходят процессы газообмена. Поэтому легкие мы рассматриваем как единый орган и бронхи в составе этого органа. В любой диагностике в первую очередь врач обращает внимание на жалобы. И здесь я вам помогу сориентироваться для того, чтобы предпринять правильные решения. Жалобой на заболевание бронхов является кашель. Но в начале, перед тем, как развиться кашлю, за 2-3 дня появляется першение в горле. Это ловушка, капкан, в который попадаются практически все, и дети, и взрослые. Ведь ощущение першения в горле, оно четко и ясно дает понимание, что проблема в горле. Ведь в горле свербит, першит, и после этого вы хотите покашлять. На самом деле это ложное ощущение, это субъективное ощущение, и, конечно, вы не можете знать, что это ложное ощущение, потому что для этого нужны врачи, которые знают анатомию, физиологию глотки, гортаноглотки, трахеи и бронхов. Как это происходит? В горле располагается рефлексогенная туссогенная зона, которая запускает кашлевой рефлекс. И, конечно, в первые 2-3 дня, когда вы заболели, вы испытываете просто першение. Кашель в виде легкого подкашливания. И это першение, оно не является результатом воспаления в горле. Лор-врач смотрит в горло и не видит воспалительного процесса. Но горло-то першит. То есть туссогенная рефлексогенная зона, она запускает кашлевой рефлекс через раздражение в горле для того, чтобы вы покашляли. И через 3 дня вы начинаете кашлять. Попутно замечу, что в бронхах нет чувствительной иннервации. То есть вы не можете почувствовать, что у вас воспалился правый или левый бронх. Мы можем знать, что у нас, когда мы пораним или порежем палец, указательный палец левой руки болит. Но мы не можем локализовать болезнь в бронхах, потому что в легочной ткани нет чувствительной иннервации, мы их не чувствуем. Для этого имеется туссогенная зона, которая и запускает этот кашлевой рефлекс. И вот на эту ловушку попадают многие больные, многие пациенты, потому что затягивают визит к врачу. И я часто замечаю, что ко мне приходят пациенты, как взрослые, так и дети, рассказывают о том, что доктор, меня беспокоит горло. И когда начинаешь спрашивать, как вас беспокоит горло, мне отвечают, мы кашляем. Так кашель – это бронхи, а горло – это горло. Вот на самом деле вот это заблуждение, оно коварно в диагностике, и не все врачи в этом разбираются досконально и пропускают эти диагнозы. Идем дальше. Через несколько дней возникает уже явный кашель, когда першение отходит, и вы уже кашляете громко, сильно, с мокротой или без мокроты, у вас сухой кашель, вы уже понимаете, что воспалительный процесс затронул бронхи, но ушло время.
Поэтому основной симптом, который должен вас насторожить, если вы не расценили першение, то хотя бы когда появился кашель, вы должны понимать, что кашель идет из бронхов, что время обращаться к врачу. Причем я настоятельно вам рекомендую не бежать в аптеку и покупать что-нибудь от кашля. Я замечал несколько раз, когда приходишь в аптеку и стоит человек и просит фармацевта: дайте мне что-нибудь от кашля, что-нибудь от кашля. А фармацевт с умным видом предлагает разные виды лекарств. Ну, во-первых, начнем с того, что фармацевт – это не врач. Фармацевт имеет среднее не медицинское, а фармацевтическое образование. Во-вторых, средства от кашля все разные. Кашель может быть сухим или влажным. Где-то нужно добавить средство, которое усиливает секрецию мокроты для того, чтобы смягчить кашель. А где-то нужно добавить средства, которые разрушают мокроту, густую мокроту. Ее много, но ее нужно разрушить, потому что она не может выйти в этом объеме, и только разрушив мокроту до жидкого состояния, вы можете ее откашлять. Поэтому все средства разные, и таким образом вы можете навредить. Конечно, фармацевт этого не знает, поэтому не затягивайте визит к врачу, потому что кашель – это не горло, першение – это не горло. И першение вместе с кашлем – это уже признаки трахеита либо бронхита, либо бронхопневмонии. Кстати, попутно замечу, что трахеит – это переходящее состояние в бронхит. При трахеите вы можете слышать такой громкий лающий кашель. Этот кашель пугает окружающих. Трахеит длится не больше 2-3 дней. И трахеит всегда уходит в бронхит. Поэтому такой лающий кашель смягчается, становится глуше, он становится сильнее, но он меняет свой тембр, потому что болезнь уходит ниже, глубже. И кашель поднимается как бы снизу, он меняет свои звуковые характеристики. Далее, когда мы диагностируем кашель, мы должны определить, бронхит это или бронхопневмония, или пневмония. Поэтому врач всегда вам задает вопрос: а какой у вас кашель? Кашель может быть сухим, кашель может быть влажным, кашель может быть дневным, а может быть ночным. Это принципиально важно, и это уже повод делать рентген-снимок. То есть, как я уже сказал ранее, вначале вы обратились к врачу. Врач, конечно, послушал ваши бронхи. Называется это аускультация, прослушивание дыхания. Вот здесь я попутно замечу, что я это слышу от своих пациентов, когда говорят, что нас слушал педиатр или терапевт и сказал, что дыхание чистое. Дело в том, что чистое дыхание – это не то свойство, по которому мы оцениваем звук из легких. Очевидно, что синоним чистому дыханию является отсутствие хрипов. Но хрипы – это слизь, это мокрота, это гной. Слизь может быть жидкой, гной может быть густым. От этого меняются характеристики хрипов. Поэтому хрипы могут быть сухие, если это обструкция, когда в бронхах вообще мало слизи, или эта слизь густая, скудная, но за счет обструкции, то есть сжимания бронхов, появляются свистящие сухие хрипы или влажные хрипы, когда много мокроты, когда обструкции может не быть, и уже от этого врач определяет стадию болезни, потому что в начале стадия может быть катаральной, то есть сухая стадия. Затем она меняется на эксудативную, когда появляется эксудат, слизь. Эта слизь нагнаивается, образуется гнойный эксудат. Поэтому на этапе обращения к врачу, еще раз забегая назад и проговаривая заново все эти диагностические параметры, первое – это жалобы. Жалобы на кашель. Второе – это аускультация, когда вас слушает врач. Поэтому бойтесь такой характеристики. Если вам сказали чистое дыхание, вам ничего не сказали. Еще раз говорю, чистое дыхание – это дыхание как здорового человека, так и больного человека с пневмонией. И опять же, если дыхание чистое, но жесткое, это может быть признак бронхита или бронхопневмонии.
Запомнили. Дальше. Врач проведет перкуссию. Перкуссия – это простукивание легких. Не всегда это проводят, но если врач заподозрил пневмонию или хочет ее исключить, он простукивает поверхность легких для того, чтобы услышать перкуторный звук. Глухой перкуторный звук, коробочный перкуторный звук, притупленный перкуторный звук говорит о том, есть ли уплотнение в легких. И по этому звуку врач, конечно же, уже предварительно, не заключительно, а предварительно заключает диагноз. Но для того, чтобы провести диагностику между бронхитом и бронхопневмонией, или подтвердить бронхит, или подтвердить бронхопневмонию, или исключить пневмонию и исключить бронхит, такого пациента, конечно, следует отправить на рентген. И я часто отправляю на рентген детей. Дело в том, что ребенка очень сложно прослушать. Ребенок кривляется, ребенок отходит. При прикосновении фондоскопа ребенок отдаляется, ребенок говорит, ребенок может кашлять в это время, или он смеется, потому что фондоскоп холодный. И, конечно, все эти звуки попадают в наушники, и мы слышим не легкие, а слышим ребенка. Поэтому ребенок еще может не выполнять команды, потому что когда мы слушаем легкие, мы просим подышать в разном режиме. Ребенок, конечно, не понимает эти команды, он не может этого сделать. От этого страдает диагностика. Поэтому, конечно, если мы слышим у ребенка кашель, который не прошел в течение 5 дней, когда идет острая фаза, и в прошлом видео я рассказывал, что лимфоузлы крупных бронхов за счет воспаления могут давить на эти бронхи, вызывая кашель, как бы имитируя бронхит. Но в целом, если болезнь успешно регрессировала и прошла, через 5-7 дней кашель закончился. Поэтому если ко мне приходит ребенок и страдает этой проблемой уже больше 2 недель, я такого ребенка отправлю на рентген. А бывает и такая ситуация, когда ребенок или взрослый перед визитом к врачу покашлял, он откашлял мокроту, он очистил свои бронхи, и мы опять услышим чистое дыхание, в кавычках, конечно. То есть дыхание будет жестким, но там не будет хрипов. Часто происходит, когда мама заводит ребенка в кабинет и просит: Петю покашлять. Петя, покашляй и покажи доктору, как ты кашляешь. Петя подходит к врачу и на врача кашляет. И он очищает свои бронхи. И когда такого ребенка аускультативно прослушаешь, то не слышишь хрипов. Потому что через час-два эта слизь накопится и появятся хрипы. И вот этот ценный диагностический признак мы упустили. Поэтому, конечно, нужен рентген. Нужен рентген. И я замечу, что на рентгене я часто вижу нормальное описание. И рентгенологи часто описывают: в бронхах легочный рисунок усилен, инфильтративных теней не выявлено, тени сердца не расширены, заключение норма. Но правильно, когда рентгенолог описывает рентген-картину и в конце, в заключении пишет, что рентген-картина может соответствовать бронхиту под вопросом, и заключение выносит лечащий врач. Почему, объясняю. Дело в том, что рентгенолог не ведет этого пациента. Рентгенолог не знает жалоб. И даже если вы зашли в рентген-кабинет, и рентгенолог попутно спросил, что вас беспокоит, кашель и прочее, он не задал других важных вопросов. А какой кашель? Ведь у кашля много характеристик, я про это рассказывал. Рентгенолог не знает анамнеза болезни, то есть истории, как ребенок или взрослый заболел. Рентгенолог не прослушивал легкие, он не слышал этого жесткого дыхания, он не слышал этих хрипов. Поэтому у рентгенолога информация о пациенте ограничена. Рентгенолог не знает сроки болезни. И рентгенолог не ведет таких больных, он их не лечит. Поэтому заключение рентгенолога, оно посредственное, оно носит
ориентировочный характер, но не заключительный. Поэтому я всегда всех своих пациентов прошу приносить мне живые снимки. Я сам смотрю на эти снимки. И более в половине снимков я вижу проблему. И вижу не только бронхит, и даже вижу бронхопневмонию там, где рентгенолог пишет, что ее нет. Я не пытаюсь вам навязать идею о том, что рентгенологи не умеют расшифровывать рентген легких. Я просто объяснил, что рентгенолог не обладает полным объемом информации о пациенте, и диагноз выставляется не только на основании рентгена, но и на основании жалоб, анамнеза, аускультативных, перкуторных данных и анализов. Поэтому анализы – это тоже очень важный элемент в диагностике. Какие бы анализы я вам посоветовал? Ну, для начала самый простой и очень информативный анализ – это общий анализ крови. Он показывает всю лейкоцитарно-лимфоцитарную формулу. Этот анализ показывает, что происходит в организме. Есть воспалительный процесс, нет воспалительного процесса. Если это воспалительный процесс, то он может быть бактериальным или вирусным, и мы это в общем анализе видим. Или аллергический процесс, совместно с бактериальным или совместно с вирусным воспалением. Также в общем анализе мы можем увидеть агрессию вируса Эпштейн-Барра, что тоже нередкое явление. Кстати, в свете последних событий по общему анализу можно предположить и ковид. Предположить, не поставить точный диагноз, но есть определенные характеристики, по которым можно заподозрить, что у этого человека сейчас не просто бронхит, а там ковид. Но попутно замечу, что и бывает обратная ситуация. Бывает пациент с пневмонией, а анализы в норме. Такое мы тоже видим. Поэтому этот общий анализ крови, он может быть как довольно информативным, а может и ничего не показывать. Но делать его нужно. Почему происходит вот эта слепая картина, когда мы видим явно больного человека, мы выслушали хрип или выслушали пневмонию, а в общем анализе все хорошо? Возникает это потому, что либо пациент начал лечение до визита к врачу и смазал клиническую картину, либо у этого пациента ослабленный иммунитет, а так как общий анализ крови, он оценивает иммунные клетки, а иммунная система ослаблена, то такая иммунная система не сопротивляется. И этот анализ, он ненормальный, потому что общий анализ крови должен четко характеризовать, как бы параллельно, симметрично быть болезней. Вот болеет человек, в анализе мы должны увидеть воспалительный процесс. А если человек болеет, а в анализе мы не видим воспалительного процесса, это плохой анализ. Он вроде бы нормальный, но в соотношении с состоянием пациента это ненормальный анализ, потому что мы видим, что иммунная система не сопротивляется. Я бы хотел еще обратить ваше внимание на рентген-диагностику. Я сталкиваюсь с такой проблемой, что каждый второй пациент, особенно это среди детей, мамы против рентгена грудной клетки. Люди боятся рентгена. Это неправильно. Давайте обратимся к физике. Предельно допустимая доза рентген-излучения равна 90-100 миллизиверт в год. При этом доза, которую получает человек на рентгене грудной клетки, составляет 0,05 миллизиверт у детей, то есть 5 сотых, и 0,1 миллизиверт у взрослых, то есть 1/10. Если мы 100 миллизиверт, напоминаю, это предельно допустимая доза, это минимальная доза, которую человек может без вреда получить в год. Если мы 100 разделим на 0,5, то получим цифру 2000 снимков в год. 2000 снимков в год. Теперь 2000 снимков разделите на 365 дней в году, ну я так образно, абстрактно. 2000 снимков разделим на 365 дней в году, мы получаем
5,5 снимков в день мы можем делать без вреда нашему организму. Это расчеты, это физика. Или мы делаем 1000 снимков в год. Если говорим про 0,1 миллизиверт, который получает взрослый. У взрослых рентген немножко больше по дозе. И разделим это на 365 дней в году, мы получаем 3 снимка в день. Вы можете делать без вреда для вашего здоровья. То есть это заблуждение, оно мешает врачу поставить диагноз вашему ребенку или вам. То есть вот этот мнимый, надуманный вред от рентген-диагностики, он в первую очередь вредит вам, потому что недодиагностированная болезнь наделает много беды. Ведь мы говорим с вами о легких. И недолеченный бронхит или недолеченная бронхопневмония, она обязательно уйдет в бронхиальную астму, с которой человек будет жить всю жизнь. Бронхит он вылечит, пневмонию мы ему тоже вылечим. А с астмой он будет жить всю жизнь. Я вам приведу еще один пример в пользу своевременной рентген-диагностики. Когда вы летите на пассажирском самолете, вы тоже облучаетесь. Вы испытываете воздействие радиации космоса. И за 15-минутный полет вы облучаетесь в дозе как от одного рентгеновского снимка. За час вы получаете 4 рентгеновских снимков. Теперь вы летите на юг на море, откуда возвращаетесь, кстати, половина детей с моря возвращаются больными, с соплями и с кашлем. Но неважно, вы едете оздоравливаться на море. 3 часа туда – это 12 снимков, и через 2 недели обратно, и еще 12 снимков. Вы за 2 недели сделали ребенку 24 снимка. И никто не запрещает детям летать на самолете. И самое главное, вы не против полететь на самолете. Хотя доза-то облучения куда больше, чем 1 рентген грудной клетки, для того, чтобы помочь врачу поставить правильный диагноз. А если вы полетели дальше, к примеру, в Таиланд, 8 часов, туда 32 снимка, назад 32 снимка, 64 снимка за 2 недели. Это немного? В целом многовато для 2 недель. А в перерасчете на год немного. А если мы сравним с тем, что вы жалеете ребенка сделать 1 рентгеновский снимок, то это плохо. Потому что вы своевременно не помогаете поставить ребенку диагноз. И еще добавлю про анализы. Хорошо провести анализ мокроты на флору, на патогенные грибки и микроскопию слизи мокроты на наличие клеток, лейкоциты, нейтрофилы, эозинофилы, по которым мы можем определить, какого характера воспалительный процесс – аллергический, бактериальный или гнойный. Если речь идет о детях, которые не могут сплюнуть мокроту, они не могут отхаркивать мокроту, то хотя бы возьмите мазок из зева. Потому что когда дети кашляют, давайте посмотрим, мы видим строение гортаноглотки, и воздух, инфицированный воздух со слизью, с капельками мокроты из бронхов через гортань летит куда? Летит в глотку, и вы это все с открытым ртом откашливаете. Поэтому микробы, они оседают на задней стенке глотки, на небных дужках, на миндалинах. Поэтому таким косвенным показателем, косвенной характеристикой бактериального состава или грибкового состава мокроты может служить мазок из зева. Но это в том случае, если ребенок или взрослый не может откашлять мокроту. Обычно такое бывает, когда мокрота скудная, или ее совсем нет, или она очень густая, или она сидит в самых-самых мелких, глубоких бронхов, да еще на фоне обструкции, когда очень трудно выкашлять мокроту. Ну и в заключение хотелось бы отметить, что кашель может быть разным в зависимости от стадии болезни. А в начале вообще кашля нет, а появляется першение в горле. И здесь мастерство врача вовремя, своевременно уловить этот признак и поставить диагноз. Потому что чем быстрее
врач поставит диагноз бронхита и начнет лечение, тем быстрее вы выздоровеете и без осложнений. Или кашель, который был полгода назад, отличается по своим причинам, механизму развития кашля, который развился сейчас. И те лекарства, которые вы принимали полгода назад, будут неэффективными сейчас. А еще они могут быть неэффективными, потому что вы опять заболели через полгода, потому что тот кашель не долечили. И болезнь постепенно начинает хронизироваться. Если вы в течение года будете кашлять, ваш кашель уйдет в бронхиальную астму. Поэтому оценивайте риски развития возможных осложнений. И на чашу весов положите ваше обращение, своевременное обращение к врачу и осложнения, которые возникают от недолеченного кашля. Особенно сейчас, в это непростое время по COVID-19. Желаю вам крепкого здоровья.